Зритель мой, здравствуй. Моему сегодняшнему гостю судьба преподнесла немало бед и немало испытаний. Но однажды, по зову предков, обладавших сверхъестественными способностями, он открыл в себе стремление помогать людям, понимать природу жизни и тайги совершенно по-особому. И сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни, мы поговорим с шаманом Василием Дункаем. Василий Иванович, здравствуйте. Добрый день, добрый день. А вы волнуетесь, честно? Нет. Нет? Непривычная для вас обстановка, камеры, телевидение, свет, город. Я достаточно взрослый человек уже, и то, что сейчас делается, это уже не впервые. То есть очень много интервью давал, и в фильмах снимался, и прочее, как-то уже привык. А где прошло ваше детство, Василий Иванович? Село Краснояр, Прибузский край, Пожарский район. Это вся сознательное рождение там, и вся жизнь там прошла. Дункай Василий Иванович родился 28 февраля 1960 года в селе Олон Приморского края. Окончил 8-летнюю среднюю школу в селе Красный Яр. В 1976 году стал учеником охотника, а уже через год штатным охотником-промысловиком. В 1978 году был призван в армию, получил специальность наводчик орудия средних танков и служил в танковом батальоне мотопехотной дивизии. За время службы получил 17 благодарностей от командования за отличную стрельбу. В 1980 году вернулся к профессии охотника. В начале 2000-х в целях сохранения традиционного образа жизни удыгейцев создал родовую общину Дункай. В течение 5 лет при поддержке Всемирного фонда дикой природы руководил школой следопытов при общине «Тигр». Награжден благодарностью правительства России и орденом Дружбы народов за заслуги в реализации программ по сохранению амурских тигров. Потомственный шаман. В 2004 году получил инициацию. 17 лет занимается шаманской практикой. А какие игрушки были у адыгейского мальчика в этом селе в начало 60-х годов? Очень много бегали, камешки кидали, делали остроги небольшие, кололи рыбку. Занятия всегда мы находили, по сравнению с нынешними детьми. В лапту играли, там городки, я помню, это тоже очень модно было. Все это. Это чуть повзрослее, это по делу 10 лет. Семья большая была? 5 человек. Вы какой по счету? Я среди братьев самый младший. Родители чем занимались? Мама работала всю жизнь. Она работала в садике, в больнице, санитарочкой. А отец был охотником, промысловым охотником. Не секрет, что в советское время многие национальные малые народности, алкоголизм была проблема. Эта беда коснулась вашей семьи? Вы знаете, да, к сожалению, поколение наших отцов все пили. Причем пили очень страшно, и это была очень большая проблема. Это отравляло жизнь? Да. Вы знаете, что такое алкоголь, она всю жизнь портит людям. И пьяный отец не самые лучшие воспоминания? Да. Когда я первый раз увидел отца, когда он в этом был состоянии, когда не пил, я его простил. Потому что, вы знаете, то, что с ним творилось, это был алкоголь. Это был не он? Это был совершенно не он, а вообще он очень был начитанный, веселый, шутливый такой. Его все уважали. Но алкоголь, к сожалению, его портил. Потом, когда повзрослев, я ушел на охоту с ним. И когда в тайге, когда нет алкоголя, он был совершенно другой человек. И я понял, что насколько алкоголь может менять человека. Но, тем не менее, я на него без обид, он очень многое мне дал. Очень-очень. Я с благодарностью вспоминаю. Как вы думаете, почему люди пили тогда много? От какой-то безысходности? Я думаю, нет. Вы знаете, да, что проблема нашего народа — нет фермента, который расщепляет алкоголь. Это проблема всех северных народов. И поэтому зависимость быстрее Зависимость быстрее, да, очень быстро. Потому что мой отец, он до 30 лет практически не пил. Вообще не пил. А после 30 он начал. Как правило, взрослый человек, семья. Сформировавшийся уже мужик, взрослый. Да, взрослый. И тут бах. Что сделать? Это было. Вася Дункай как учился в школе? Вы знаете, очень хорошо. Вы закончили сколько классов? 8.
И куда пошел мальчик? В советское время у нас с 14 лет имели право аборигенные народы заниматься охотой и иметь право на ношение оружия. К сожалению, сейчас этого нет. И в 16 лет я ушел учеником охотника. В 17 лет я уже был штатным охотником. А в 18 лет ушел в армию, как все. Где служили? Тут, на Ханке. В каких войсках? Районах, танкистов. Танкистов. За что благодарны армии? А вы знаете, за что благодарен армии? В первую очередь, я очень много переосмыслил там. Всю вот свою предыдущую жизнь, вот в молодости. Казалось бы, еще молодой, 18-летний там парень. Вы знаете, там ситуация немножко была с головой не очень лады. То есть, не в том смысле, что это все-таки было совершенно другое у меня понимание этой жизни. В армии я очень много мне дал. Если бы не армия, повзрослел? Да, армия дала очень много. Вот вы говорите, 16-17 лет уже в тайге, уже охотник. Ага. Сегодня говорят, да это же еще ребенок, это дети. Что в тайге? Вот как мальчик? Вы знаете, во-первых, это же тайга. Да, это тайга, да. Во-первых, 1 на 1 с лесом, даже в этом возрасте. Вы знаете, это ментальность наших людей, то есть тех, кто вот тут проживает. Если вот мой дед добыл первого зверя 12 лет, а тогда у адыгейцев, у нанайцев, у всех аборигенных народов, кто непосредственно жили тайгой, первая добыча – это всегда считалось становление охотника. То есть он уже в статус охотника выходил. И когда, добывая первую добычу, он обязан был угостить всех родственников. И самое почетно считалось, если он успел накормить своей первой добычей бабушку, дедушку по линии отца, по линии матери. И вот водили эту добычу, собирали всех, угощали. И после этого ему шили охотничью одежду, давали оружие, все, он становился... Принимали, ты был равный среди равных. Да, и он становился охотником. За что вы благодарны тайге? Она вас чему-то научила? Да, она закалила меня. Тайга сделала меня, образно говоря, человеком. Закалку духа, силы, воли. Потому что тайга – это что? Это постоянно трудности, лишения. Ты постоянно или голодный, или мокрый, или замерзаешь. Все. Она закалила меня и внутренне, и физически. Потому что там надеяться не на кого. Только ты надеешься на себя, на свои силы, на свое умение, опыт охотничий. Правда, что у вас есть поверье, что с тигром лучше никогда не встречаться? Да, это было. Очень блюли старики. Я помню, был такой момент, я хорошо знал, это дед Ленкуй Кольчуга. Когда он увидел тигра, это для него был такой шок. Ему тогда за 70 было, он охотник был старого поколения. И они все законы, традиции блюли, все. Это дядя мне рассказывал, когда он тайге увидел первый раз за всю свою охотничью жизнь. Тигр, это было для него потрясение. А почему такое отношение к тигру? Почему лучше с ним не встречаться? Тигр обожествляем живых. Это один из богов наших. И поэтому и это отношение, что ты не должен видеть его. То есть, если что-то ты не нарушил, они не должны тебе показываться. Но, к сожалению, сейчас их очень много, и поэтому... Тигров много стало? Да, очень много, да. Это хорошо? Я думаю, это хорошо, да, популяцию сохранили, все, но что делать дальше? Вот вопрос. А вы встречались с тигром? Да. Близко? Вы знаете, в пределах 15, 20, 30 метров, да, сейчас. Страшно? Он же зверь. Еще какой зверь? Вы знаете, если бы он хотел бы мне съесть, или другого человека, я бы даже не понял, что меня хотят съесть. Какие глаза у тигра? А вы знаете, не желтые. А там что-то есть? Сила. Хитрость, сила. Сила, да, то там мощь. Там мощь? Во всех его повадках сила и мощь. То есть даже стоит, он не двигается и смотрит на тебя. Там настолько эта сила чувствуется. Я думаю, это на уровне энергии, которых он выделяет. Скажите честно, а у вашей жизни был период алкоголизма?
Да, я тоже как бы через эту стадию пошел. А тут что скрывать? Долго? Ну, был момент, когда я понял, что я превращаюсь в отца, я... То есть повторяете судьбу отца? Да, и я жестко прокатился. Ну, сколько лет были в плену у водки? Вы знаете, где-то предел до 30, до 30 лет. До 30 лет? Да. С пацанов как начал, наверное, с молодости? Я с 15 лет начал деньги зарабатывать. А коль, вы знаете, я зарабатываю, тогда я имел право и выпить. Это молодежь, все эти там, некое сообщество, как бы и выпить там было, как бы за гордость, за смелость. Это наше поколение. Говорят, Вася Дункай был очень дрочливый. Это правда? Ну да, очень был дрочливым. И, слава богу, это армия, которая мне дала возможность переосмыслить того, что... А дрочливый почему вот дрался? Драка как оружие, как инструмент, как что? Нет, я думаю, когда был период, проблемы очень сильные в семье, и я остался один, практически один, и мне пришлось выживать. Это был тяжкий период. И чтобы выжить, мне пришлось... Агрессию проявлять. Агрессию. Из хорошего, тихонького мальчика я превратился в не очень хорошего подростка. Но, тем не менее, это помогло мне выжить. И я говорю единственное, что армия, я переосмыслил, потому что с армией я пришел другим. Уже другим. Другим, да. Все-таки что-то оставалось, но то, что я делал тогда. Самое главное во всем этом надо было перебороть страх внутренний. Я переборол. Если я чем сильнее боялся, я никогда не убегал. Я шел вперед. Чем страшнее было, тем шел в бой сразу. Вперед, да. Жил Василий Дункай, парень, охотник, жил как мог, выпивал, руками голове помогал, как Высоцкий пел. И вдруг меняется жизнь, и меняется Василий, и меняется человек. Что с вами стало происходить? Я болеть начал. Очень сильно болеть, причем физически. Это были боли страшные, это было связано с дикими головными болями. Так как это жизнь хулиганская, извините, не только ты бьешь, тебя что же бьет? Конечно, травмирован был. Да, у меня были сотрясения мозга очень много, нелеченных. И появились спайки там. Это потом медицинское заключение. И очень сильно начала болеть голова. И я очень сильно и долго болел, очень. Дикие головные боли. А потом, естественно, стал разрушаться физически. Там болит простудное заболевание. Это было что-то страшное. Со мной это происходило на протяжении 9 лет. 9 лет? И врачи ничего не могли помочь? Периодически что-то лечили. Диагностический центр тут был. Сюда ездил. Где-то периодически там лежал, прокалывали капельницы. Но это ничего не помогало. Последние 6 лет это было очень страшно. Было отчаяние какое-то? Думал, что все, тупик? Вы знаете, было и отчаяние, но в то же время со мной что-то происходило. То есть какие-то образы, мысли и прочее. Я что-то стал видеть, что-то слышать. И то, что раньше не видел. Да, то, что раньше не видел, и все. И потом пришло понимание, что это со мной не просто моя болезнь физическая, это какая-то другая болезнь. Шаманская болезнь, есть такое выражение. Да. И когда мама, когда я с ней общался, там дед, баба, это, говорит, шаманская болезнь. А что такое шаманская болезнь в вашем понимании? В моем понимании это дух шамана входит в тебя и начинает мучить физически и душевно. Потому что душевно почему? Потому что когда человек здоровый, сильный, он же не думает ни о чем. Он живет своей жизнью, что-то делает а потом он начинает страдать физически, а потом начинает душевное терзание. Почему это со мной? Что я сделал? Что-то некое переосмысление. Да, может, что-то не то сделал. Почему именно со мной? И вот так. Это именно это душевное уже терзание. Как вы избавились от этих мук, от этого состояния? Вы знаете, и сразу была информация некая, что май 2004 года все это закончится. Причем в мае 2004? Да, я знал, середина мая, 20-го. Но, к сожалению, по нашим традициям, когда видя, что человек мучается шаманской болезнью, надо, чтобы были шаманы,
более сильные, они делали обряд, ложили или садили больного и начинали вышаманить, выпускали дух шамана. И когда этот дух выйдет, он перестает болеть. Но, к сожалению, на тот момент я везде искал. Я в Приморье искал, в Хабаровском крае, вы знаете, там живут мои сородичи на Найце, там Ульчи. Вот. Но, к сожалению, на тот момент не было. Не было. Ага, и было отчаяние. Настолько отчаяние. Я вот знал, что срок закончится, а когда? Вот. А выхода не вижу. А выхода не вижу. Ну и вроде как бы совершенно случайно. Сейчас я уже понимаю, что случайностей не бывает. Есть там, кто нас ведет. И вот приехали гости, потом он мне посоветовал сходить туда. И я пошел к человеку. Нашел. И что? Это был буддийский лама Владимир Алексеевич Калганов. Он вас увидел, что сказал? Ну, что он сказал? Давно шаманишь? Я говорю, нет, ну заходи. Я тебя давно ждал. А я уже отчаялся, потому что, ну, знаете, эти боли, они год, 2, 3, день, спишь ты или ходишь, или что-то делаешь, они постоянные, то есть и усиливаются, а во времена вот это пика эти боли, вообще по 3-4 дня лежал и просто шевелиться не мог. И хотя от меня лечили, даже там что-то делали, даже много таких медицинских, а толку не было. То есть, ну, даже и не помогало практически. А тот, когда встретился с Владимиром Алексеевичем, потому что я благодарен очень ему, и проведя обряд инициации через сердце, через душу. От сердца к сердцу. От сердца к сердцу. И стало легче? А вы знаете, я упал, и я плакал минут 15. Плакал? У меня слезы шли, я думал, ну, полвида-то точно. Я никогда так в жизни не плакал. Это все, что накопилось за эти, одна слезами вышло. Но Владимир Алексеевич деликатный человек, он ушел. А после этого я встал, и все, его до сих пор хожу, не болею. После Владимира Алексеевича он меня направил на Ольхон. Там есть очень известный шаман, мы дружим, я его очень уважаю. Валентин Владимирович, ольхонский шаман. Хагдаев Валентин Владимирович. Я съездил к нему, и потом он приехал уже на мою землю, к нам домой, и уже обряд инициации по шаманским таким вещам проводил. Уже дома у меня, среди сородичей моих, на моей земле, на земле моих предков. А в вашем роду были шаманы? У меня прадед был, дед Десен, очень сильный шаман. Вот тогда их называли, потому что, ну, шаманов уже бывает разные, как и музыкантов. Знаете, музыкантов много, но великих мало. А он вот среди великих шаманов был. Сагди шаман, большой шаман. Что он мог? По рассказу отца, дяди, все, он левитировал. И дочитал, что он даже горячие куски там угля брал, кипящего сала брал, спокойно не обжигался. Не обжигался. Там змей вытаскивал, там на руку наматывал. То есть, интересно, зимой. Ага, дед Десен. Это вот по линии отца. И моя бабушка Федыня, была очень сильной шаманкой, но она еще шаманкой-травницей была. Она и травами лечила. Вот. Это родная бабушка моя. Ну и по линии матери у меня прадед, дед Исула Сигде, ее дед матери. Ага. Но я его захватил. Мне лет 10-11 было, его не стало. Тоже очень сильный шаман был. То есть как бы две линии, материнской и отцовской сошли. Что пришло с этим даром? Что пришло к вашу жизнь? Ну, новое? Ну, вы знаете, жизнь совершенно поменялась. Вот я шел так, меня развернули, ну, я пошел, не сказать бы в другую сторону, но пошел каким-то своим путем. То есть охота уже ушла. Не охотитесь? Нет, ну вы знаете, езжу при наличии времени. Ага. Постоянно я езжу, то есть меня дома практически не бывает, потому как я езжу. Потому что, вы знаете, очень много людей обращаются. А с чем обращаются люди? А вы знаете, совсем. И физические заболевания, душевные, духовные какие-то проблемы. Очень много. Помогаете? Ну, вы знаете, Коля обращается до сих пор. Сколько? 16 лет я уже вот как шаман. Значит, что-то помогаю.
Но в христианстве условно молитвой лечат, там еще как-то. Как лечите вы, как помогаете вы, если это можно объяснить? Вот я пришел и говорю: Василий Иванович, страдаю, там, почки болят. Давайте определимся, вот кто такие шаманы сперва. Кто такие шаманы? Да. Очень много, как бы, ну, кто не знает, что такое шаманизм, как отдельная статья, да, то есть оно нет. Но я всегда надо говорить, что мы шаманы при богах, при Боге, при богах наших. Это нет, не отдельная каста, вот шаманы, колдуны, там нет. Вот мы при богах своих. Это неотделимо, понимаете? И второе, если батюшка вот лечит молитвами, там душу лечит, там, ну, бесов гоняет, там много таких всяких вещей, да, а физические некие страдания, там у вас есть врачи, там, ну, каждый своим делом занимается. Но в то время, когда не было у нас ни врачей, ничего, все эти функции брал шаман. Вот этот дар шамана, он как приходит к человеку, он может уйти по каким-то причинам? Не, ну, конечно, может уйти, потому что шаман это сила божественная. А если ты неправильно будешь себя вести, то оно уйдет, что-то другое заменится. Если будешь делать зло, допустим, да. дар уйдет? Я думаю, да. Вы когда последний раз плакали? Ой, я уже забыл. Не хочется? Нет, как? Ну, когда брат ушел, у меня 3 года тому назад ушел брат мой старший, Дункай Иван Иванович. Ну, имя его на слуху. Художник знаменитый. Да, заслуженный художник вот России. Вот, тогда это было годы для меня очень сильно. Потрясения, годы, хотя я знал, что есть некие вещи, которые, так получилось. И время пришло, хотя это он достаточно, что такое 65 лет, уже ничего не сделаешь. То есть шаманы тоже плачут, они тоже люди. Но мы живые люди. Все как у людей. Все живое, так же болит, и так же душа болит, и все. И сердце плачет. Да, это было потрясение, да. А вообще добро, оно должно быть как дыхание, неосознанное. Да. Оно должно тут сидеть, в душе. И ты должен добро делать неосознанно. Неосознанно. Вот я ему сделал добро. Это уже не добро? Это не добро. Последний вопрос, Василий Иванович. Чего хочется от жизни? Вы знаете, я думаю, в принципе, таких больших как-то желаний. Единственное, что хочется, чтобы был покой какой-то душевный. Это для себя. А так, только благо для всех, кто со мной рядом, кого я люблю. Это сестры, братья, дети, внуки. Это говорит брат, это говорит отец, это говорит. А вам лично, может, чего-то хочется, я не знаю, в Гавану слетать условно? Нет. Или в Антарктиду? Нет. Нет? Да вы знаете, я перестал чему-то удивляться уже. То есть, да, очень много езжу, много красивых мест. Красиво, да, все. Нет таких потребностей куда-то лететь, зачем-то. Вы чего-то боитесь? Наверное, только единственное, что боюсь, за родных переживаю, за тех, кто мне дорог. Для себя? Нет? Спасибо. Да. Сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы говорили с шаманом Василием Дункаем. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.